себя психолог. Ну, тебя, что тебя, блядь, буду ждать с этими вопросами? А если бы ты с ней спала, у нее там потекло? Одно и то самое, блядь. Че, ну, ты, блядь. Уволили уже, я говорю. Все, сегодняшний день я не работаю в театре. Я это? да, так, все. Закончилась моя карьера в оперном театре. Где у нас сундук? А я не бачу сундука. Сундук? А кто поставил сундук, ребята? Спасибо, кто поставил. Е, да. Адас, Девил, будем это и дать. Есть сундук, ну, спасибо. А кто поставил? Маргарос 08. Спасибо вам огромное. Боже, одна тысяча монет. Боже, какие люди щедрые. Маргарос, спасибо большое. Спасибо вам за сундук. Можно билеты не покупать. Уже все, да. Ну, Последний можете купить на это, Сорочинский ярмарок. Попросили отыграть один и все. Я ничего не должен. Театр. Можете еще прийти. Полюбоваться. Можно билеты не покупать. На Сорочинский армак приходите, я отыграю а ты 16 числа? Как могли уволить? А так, а я колись без меня, а так все. Все, кончилось. Как они могли? Ну так, ребята, все. Старая клеп не помнится. Помните, у Толстого был рассказ, когда там лошадь встретила там того, тот того, а потом где-то был в лесу, как его спасла сказала старая хлебсоль не помнится. И все. Ты зирка. то, что я зирка, это неоспоримый факт. И что ты пер Киев? Ну и все. Будем покорять Киев вместе с вами. Да. Все мурни дело в принудительном вот и уволили. Так хорошо на улице. Ну почему же не покупать? Есть же другие хорошие актеры. Да, конечно, есть. А кто же спорит? Ты бы ЦК останавливала? Останавливала. Такая, что, что? Выбежал. Прикиньте. Амон Амур. Ду -ду -ду -ду. Пере, Юры, до Коли. поступай в универс. Зачем это мне надо? Не про на звездку привет. Четыре монетки. Спасибо за сундук, кто поставил вам еще раз. Спасибо огромное за подарок. О, Приймай мене це хер, чи ні. Пусто. Держите монети, не тратьте. Тільки що про тебе споминав, блядь. Це понятно, що ти тільки обо мне й думаєш. На ще, що не думає, бля. Лишко, блядь, а де Я дів? Що ти? А, курить йду, курить йду, я тоже йду курить, давай пока. А ти що, куриш хіба? А, що ти думаєш? Я святой що? А, ты вот той, блядь, хуй сатаны тянешь, блядь. Да. Чёр... А... Чёртове Чёр... курю. курю. Чёртове дышло, як воно називається, блядь. Доброго вечера, блядь. <coughs> Хуй сатаны, блядь. Ну, твою мать, шесть-шесть винов, сука, надо ж таке, блядь. Ну, сейчас мы их и проведем. <coughs> и у нас шесть винов, ребята. Так я ж только что сказал, кого шесть-шесть. Винкуря хуй дьявола, блядь. Нет, я курю сигареты. Я, кстати, вообще думаю на табак перейти, если честно. Вот это самое лучшее. Угу. он думаю, чистый да, продукт, блядь. Не из-за того, что банк... он отещает, а просто продукт чистый, понимаешь? Мы были во Франции на гастролях, вот извини, в, в Анте-Карло, в Ницце, там, и женщины, блядь, в бриллиантах все стоят, понимаешь, там по 60-70 лет все такие ухоженные, и курят только исключительно самокрутки с табаком. То есть не потому, что у них денег нет на сигареты, а потому, что они понимают, что это более ну, я натурально. Тоже, наверное, курю табак. Курить, я я курю да. табак. Да мы тоже в селе табак покупали, курили, блядь, в газетах. Да, спасибо. Ребятки, максимально нажмем на лайки, ребята. Там натурпродукт, они получают, они, она покурила раз два часа папироску и все, и хватит на этом. Накурилась, понимаете, а мы хурим, курим, блядь, оно не накуриваешься. Гамно а -а -а. такое. Ребята, 1403 лайка. Сейчас пойду с ревизией. Я, я, наверное, люльку понял. И люльку буду забывать. Табаку. Ой, блядь. Эрлак треба... Холмс, блядь, не иначе. Ну, а что? Добрый вечер. У меня если честно, сердце болит сейчас, блядь. Серце как Сафель, блядь. Сердце как болит. Болит сердце, серьезно. Боже, 650 очков надо, ребята, киндер, спасибо, Лена, Наташа, ребята, цель 650 очков, блядь, дай их взять. умножение должно быть на 10, блядь. Лаура, спасибо, Китюнька, спасибо тебе, дорогая. Ребята, ребятки, пройдем 650 пончики, очков? Пончики 40 секунд. Под... 650 пончики. очков, пройдем. Лаура, спасибо, ребята, всей команды, 1400. Дети пончики, дети монеты сундука. Лаура, спасибо, ребятки. Таня, спасибо, ребятки, 600 монет. Таня, спасибо. Ребятки, 600 монет. Это максимально. Ро, Лаура, Татьяна. Ой, спасибо. есть. Ребята, Таня, пончики, спасибо. Пончики, пончики, Всей командой, ребята. Юлия, спасибо. Ёб твоего. Ребятки, 15 секунд. Еще надо 30... 50 очков надо. Таня, спасибо. Ения, спасибо. Еще 10. Выклянчивно. Они уже перчатку кинули, а, блядь, раньше времени. Ребятки, рукавица на рукавичку от 30 монет, ребята, от 30 монет да, на перчатку. Ладно, спасибо, ребята, Роман, дякую. Накидайте розы, пожалуйста, на перчатку. Что на три, забираем. 3... Алекс, спасибо. Рома. Мила, спасибо. Багучик, спасибо. Лена, спасибо. 37 секунд. Так, то не там, Мила, не бойся, вы сейчас начнешь. Ребятки, перчатка и икс-три. Ребятки, перчатка и икс-три. Ребята, есть перчатка, Шатковь, есть спасибо. перчатка! Пончики ребята, на 20 секунд, x3. Все подарки на 3 множатся. Ребята, на, на перчатку Екатерина, вулканизатор. Ребятки, 13 секунд x 3 Вулканизатор, спасибо. Рома. Спасибо, Ася, спасибо. Ребятки, 12 секунд перчатка. Алена, спасибо. На ребята, 5 секунд x3. Надо снайперки. Нічого, нормально, заебісь, не переживаємо. Все добре, сафі, кінзо, спасибо. Мила, спасибо. Алена, спасибо. Мама в Нью-Йорке у мене не в Києві. Поїхала, к підім на вечіринку І пригласили. Пірші дать Рома, да я даже не знаю. Крин на всякий случай на 30 секунді. Ребятки, у нас на 30-й. Кто поставит перчатку, ребята, на 30-й секунде? Костик, спасибо. Олеся, спасибо. Ребята, поддержите. На 30-й секунде есть ну, перчатка? Напишите, пожалуйста. Нам надо забрать один баттл, вот этот главный. Потом они сдадутся просто. Там мужики нас не потянут, блядь. Ребята, у кого перчатка? Напишите, пожалуйста. Рома, это який маяк, на 30 секундики кидай, да и все, Рома. Есть перчатка. Рома на 30 секунд, ребята, пончики, пончики. Златка поставила. Ребята, пончики на перчатку поддержите. Ой. Молодцы. Туманы, пончики, ребята. Пончики, У нас 18. Златка, спасибо. Ребята, гасим, гасим. Алена, спасибо. Екатерина, спасибо. Алена, спасибо. Мила, спасибо. Юля, спасибо. Ребятки, всей командой. 1300, максимально лайки. Ира, спасибо. Максимально лайкаем, ребята, максимально, кто не может поддержать, просто лайки нажмите, три лайка. Татка, спасибо, Татьяна, спасибо, ребята, всей командой, чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Ах ты курва, блядь. Ой, все, мы проиграем сейчас. Юречка, спасибо, ребятки, чуть-чуть, чуть-чуть, одна секунда. Злата, спасибо. Спасибо. Реб'ятки, дякую велике. Дай Боже, Роман, Алік, Сапік, Діма, ребята, всем спасибо. спасибо, спасибо Всім спасибо. На, на спасибо, ребята, за лайки за все. Всім підпишіться на цих людей, ребятки. Yeah, yeah. Одних, блядь. Вони на нас. них, блять. Наша команда, а, а че ненавистні? ты so же тоже ненавистні чи що? Получается так, да. Я вам девич вино програв і даже нічого і не кажу. А что тебе сказать? Я взрослый мужик пла плакал за шесть спину. Сашенька, спасибо, АБ-69. Спасибо тебе огромное. Модератор Юры, спасибо тебе, Котик. Сапик, спасибо. Саша, ты помнишь наши встречи в Приморском парке? На берегу. Саша. Ты... А кто тебе скажет? Я умею секреты хранить. Ребятки, сейчас их стрельбуда. Вспомнишь теплый вечер, весенний вечер, каштан цвету. Нет ярче красок нигде и никогда. Блять, сука, представляешь? Пів рейтингу, бля, гуляє з кацапами оце зараз. Прапора понацепляли ті і ті, блядь. Ну їх нахер. Ребята, надо пончики, 650 очков. Та що ж з тобою такі здорові испытання дають? Ребята, чого ми не проходите ніколи, блядь, умноження. Ребята, шо... x3 треба зібрати. ребятки, x3, 35 секунд. Надо 20 пончиків. Господи, є у нас 1200 людей, 20 чоловік по одному пончику. Або максимально рози, кидайте. Або перчатку киньте на оцей 25 секунд. Киньте перчатку, якщо є. Ребята, есть пончики, пончики, пончики. Боже мой, господи, помыли, господи, спаси. Киньте перчатку. Надо собрать 650 очков, они сейчас соберут. Тетяна, спасибо, перчатку, блядь. Это время, это что вы мне время кинули? Ребята, 10 секунд, вот, блядь, не успеем. 7 секунд, пизда, Алена, спасибо. Шум ты, блядь, всрався. Златка, спасибо, не успеем. Оце и пиздаловка, нахуй. Теперь нюхать шляпу. Я надеюсь, они тоже... Мы пройшли сами? Да. Ребята, Ой, у нас x X3, та Рома, ну хуя вже 3, та рукавиця. Якщо ми 650 монет не пройшли, то нахуй та рукавиця. Ребята, три лайка Ребята, ікс три, всі подарки на пой, ікс п'ять, все на п'ять умножається. Ікс три, ребятки, йоп твою Роман, мать, що я... так подарки. Умножив, Роман, Роман, спасіба, ребятки, топим О, на перчатку. Що тут відбувається? Ребятки, на перчатку всі. Чуть-чуть же ж, блядь, ну йоп твою мать, диви, блядь, нема кому, 250, блядь, один чоловік, блядь. Один чоловік кинув на перчатку пиздять. Все ж тільки хмарюнюхай просто. Ребята, три, просто або веки, ребята, вопроси, три лайка, пожалуйста. Скучно не а будеш задавати дурні питання і лайка, блядь, блокувати петухол на той пиздець. Я сейчас перевірю, хто ставив лайки. Модератор, кого нема серця команди, нахуй блог під наросил усіх. Так, тут ставили. Так, тут дівчинка ще не ставила Натуша. Три лайка надо, ребята. Рима отставила три раза тап, так. Девочка, вот еще уже поставила. Спасибо. Три лайка, ребята. Перчатка на 30 секунде у кого будет? Андрей, дякую. Ребята, а есть у кого перчатка? Может, Конюшка, что умножится? Есть перчатка у кого Поставьте плюс. У кого есть перчатка? Тебе накидай-то сейчас. Я, я скажу. Я носик, я носик кидаю. Костик потом держи, если что. Перчатку держи наконец. Марьян, здорово. Привет, Дмитрий, привет. Поставте плюс кого, перчатка є. Короче, перчаток нема не в кого. І вигравали батли, а Рома є? Рома ки на всякий случай на 30 секунді. Мало ли хуй його, а вдруг, блядь. Мало ли, а вдруг? вину у нас шесть винов забрал, может мы в него заберем семь, бля. Обойдетесь, Амангер, спасибо. Гол, спасибо. Так, на 30 секунде сейчас молоток только не ставьте, ребята. Кидайте только перчатку и держите время на всякий случай. Да, и у нас молоток не кидайте, люди. У нас молоток тоже с перчаткой не кидайте. Саму перчатку, Рома, кинешь, все. Блять, на сам натурпродукт турпродукт хочешь. А ему киньте время, блядь. То есть это мол... молоток ему киньте, команда. Саша, иди кинь нему молоток. Модератор. Не, навряд ли мы перебьем, блядь. Ребята, Если опять один кидать, то мы не перебьем. Перчатки. у нас перчатка, пончики на перчатку. Ребята, всей командой, пожалуйста, Янусик, спасибо. Есть, молодцы, туманный перчатка, ребята. Держите время на всякий случай. Ребята, 20 секунд у нас. 20 секунд. Бабу Панда, спасибо. Бэйби панда, то есть спасибо огромное. Ребятки, чуть-чуть, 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 максимально лайки. Ребята, всей командой проиграем, блядь! Мила, спасибо. розы не кидать, ребята, перчатки! Блядь, пончики, время! Ребята, гасим, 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 Златка, спасибо! Ребята, всей командой 8 секунд! Да ебанить же кто-нибудь, ребята, 5 секунд! Ёбаный ты, блядь, який ты, зараза, блядь! А там еще... Фур, блядь!